Шановні друзі, ми продовжимо програму Новий день на телеканалі Миколаїв. 19 грудня у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулася прем'єра Казка Попелюшка за Шарлем Перу. Ось такий подарунок театр зробив школярам-малюкам. І дорослим до святкових днів, і всі ці е, новорічно-різдвяні канікули малята могли подивитися цю чудову казку у виконанні наших артистів. І е, за 16 днів було показано понад 40 вистав для всіх бажаючих, у тому числі для дітей-сиріт, для дітей воїнів АТО. І для дітей з малозабезпечених сімей. А сьогодні у нашій студії режисер, постановник цієї казки Василь Цимбал, вітаю вас! Доброго ранку! Доброго дня. У нас у попередній годині були посівальники, щедрувальники. Я теж вас маю посіяти, якщо Давай. не будете проти, будьте здорові, щасливі, Доброго дня. Доброго дня. наснаги вам і натхнення до нових творчих робіт, до нових постановок і до нової радості для наших. З вами глядачі. Дуже власне. Вам дякую. Отже, з Новим роком, зі старим новим роком маю нагоду вас привітати і власне з Днем Ангела. А, дуже дякую, так. Боже, скільки сьогодні свят, і це дуже приємно, коли є нагода привітати хорошу людину. А від вас маю почути, чому ви вибрали саме ось такий твір. Попельошка дуже відома казка. Всі її добре знають, і здається, мабуть, нічого нового вже під місяцем, так. Почему вы остановились именно на этой сказке? Ну, видите ли, э, сказка «Золушка», конечно, э, материал известный конечно все мы выросли на этой сказке, как на многих других сказка Шарля перо, вот материал конечно классический, но вы понимаете что хотелось хотелось максимально дать возможность нашим детям, которые приходят в наш театр, окунуться в, в, во время новогодних праздников вот в что-то чудесное понимаете Каждый раз, когда ребенок приходит в театр, мы всегда говорим, нужно его настолько, так сказать, удивить, поразить, приятно, дать ему, так сказать, максимум положительных эмоций для того, чтобы впоследствии он хотел ходить в театр. Понимаете, если ребенку понравится сегодня то, что он увидел на сцене театра, да он это запомнит, и в следующий раз снова захочет прийти в театр, а когда он вырастет, мы надеемся, что он захочет прийти на взрослые спектакли театра. Поэтому, конечно, основной упор я делал вместе с артистами театра именно на вот атмосферу волшебства сказочного. Я хотела рассказать историю своего życia. Когда моего сына я впервые повела до театра, Не буду говорити, куди повела, але він дуже був маленький, то йому більше за все сподобався в театрі трамвай, який рухався, і його можна було побачити з вікна. Але він дуже потім любив ходити до театру. Хоча вже з більшою цікавістю, коли був став доросліший, підріс трошечки. І з більшою цікавістю дивився вже вистави, став щось розуміти. Чим ви приваблюєте свого маленького глядача, який вже досить, ну, можна сказати, розбалований усілякими і постановками, і гаджетами, і новими темами, новим прочитанням старих вже добре відомих творів? Ну, знаєте, прежде всього, сама атмосфера театрального спектакля, завжди, особливо дитячого спектакля, має бути наповнена діствієм. Якщо на сцені щось відбувається цікаве, Вот. дети всегда будут смотреть э, на то что происходит понимаете а если в детском спектакле много разговоров да всегда детки будут скучать здесь очень важное действие но если о чем-то люди говорят э, и это наполнено смыслом понимаете тогда э, вот происходит э, такой акцент внимания детского на, на сцену вот и поверьте что вот я наблюдал много раз как смотрели дети спектакль э, вот, внимательно смотрели что меня очень радовало э, понимаете потому что Uh, вот сама история, которая рассказывается да, uh, нашими артистами. Uh прекрасная Золушка, понимаете, волшебная фея, очень яркие дочки с мачехой, понимаете, то есть замечательно у нас мы в этом году у нас есть такой персонаж в этой сказке, материал он был и мы с удовольствием включили, это волшебный кот Трюфель, то есть вот, понимаете, да, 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 будут, да понимаете, говорим, да, так, понимаете, ну, у нас Украине. очень много ярких работ и в данном случае дети очень внимательно за этим следили и опять же волшебство, Волшебство, понимаете, когда мы смотрим что-то в мультике на экране, да, это один вариант, то есть есть человек, да, и есть экран, с которым он это видит, а когда это происходит фактически за несколько метров от него, да, происходит в реальности, и опять же будем говорить откровенно, ведь э, не так часто дети ходят в театр, да, вот на, таки, на большие такие спектакли, вот, э, то есть, понимаете... Дети видят э, телевизор каждый день, я уж что имею в виду, Здесь дети ходят, но э, я имею в виду, что эти дети видят телевизор каждый день, да, а увидеть такое волшебное действие вот в реальности, да, которая происходит рядом с тобой, это очень яркое впечатление, но незабываемое. Ну, вот и поэтому мы, конечно, на это ориентировались, конечно, ориентировались. То есть всеми доступными нам средствами театра и даже, так сказать, более того мы, конечно, добивались именно вот создания вот этой атмосферы сказки, но при этом, при этом, э, для нас всегда важна, прежде всего, суть. Потому что театр не только развлекает, но и должен, я, по моему глубочайшему убеждению, что-то хорошее воспитывать и вообще в зрителей вот, и в детях в частности. Вот. Поэтому, конечно, это ведь э, история не только, так сказать, о том, как девочка получила хороший приз, но это э, история о человеке, который в сложной жизненной ситуации не озлобился, да, и Золушка не стала злой, такой, как ее мачеха и дочь. Мы про да? это поговорим о да. трошечке да, да, и об этом наша, конечно, сказка прежде всего. Про... На этом я хочу окремо остановиться. Mm -hmm. А сейчас вопрос, на какой век была вы знаете, мне даже сложно ответить на этот вопрос, потому что сказку смотрели у нас дети, ну, я не знаю, моей дочери почти два года, и она смотрела с большим удовольствием, сидя на руках у папы, понимаете, и таких деток было много. Вот, и детки были постарше, были семи лет, понимаете, то есть вот раз, раз, я не могу сказать конкретно на какой возраст. Конечно, есть разная специфика материала, но мы старались, конечно, ну, дошкольный, младший школьный возраст как-то вот в таком, конечно, Я хочу додати, що на вашій виставі побували і дуже дорослі дітки, дяді й тьоті. наприклад, Паша Москальов, мій колега, який сьогодні працює на новинах. Зараз він вийшов, не могла його спитати. Але ми побачимо просто зараз його сюжет і дізнаємося, що подумали дорослі хлопчики про вашу виставу. Давайте подивимось сюжет. І дівчатка була. Тут є все: і чари, і казкові герої. Головне ж, що вдалося втілити творчій групі легкість і невимушеність. Напередодні новорічно-різдвяних свят Василю Цимболу дуже хотілося, аби глядачі, особливо дорослі, поринули в атмосферу дитинства. Ну а малеча хлопчики то девчата, захотели повернутись до храму мистецтва еще раз. Потому что вот, сказка – это первая, наверное, ступень к взрослым спектаклям. Если театр детства понравился, да, вот я по себе опять же знаю, то уже потом ты в него придешь еще раз и еще раз. Может быть, как зритель, а может быть, и работать придешь. Это уж как Бог даст. Основное завдання актеров – втілити образы таким чином, аби маленький глядач у них поверил. І колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру це вкотре вдалося. Павло Москальов, Олександр Пан. Ось так побачили казку Попелюшка наші кореспонденти. А у нас у студії режисер цієї вистави Василь Цимба. І ми продовжуємо розмову. Ви почали розповідати, чому навчається казка, власне, у вашому баченні. Понимаете, еще раз хочу сказать о том, что э, очень важно заложить у ребенка какие-то э, ценности, какие-то определенные понятия. Э, что дает нам эта сказка? Почему вообще этот материал? Я вообще люблю сказки со смыслом. Да? Вот, я вам скажу, что это сказка ведь о человеке, который действительно, который не озлобился, повторюсь еще раз, который не озлобился вот, в той ситуации, которая его поставила жизнь. Да? Ведь тоже Золушке приходилось носить оскорбления и тяготы всей работы у мачехи, да, вот вся атмосфера эта тяжелая. Но человек остался светлым, человек остался добрым. И э, за что он был вознагражден? За свою доброту. Вот. То есть э, смысл этой ведь сказки оставайтесь добрыми, оставайтесь людьми. И тогда, э, так то сказать, в вашей жизни может произойти что-то очень хорошее. Да? Вот, понимаете, э, это очень важно, мне кажется, сегодня было сказать детям. Вот, в нашей жизни сегодня это очень важно было сказать детям, и я э, уверен, что артистам это удалось, потому что я видел глаза детей, я знаю, с кем удовольствием артисты работали. Вот, понимаете, э, я считаю, что это важно. Вообще это в театре очень важно. Доносить мысль. Расскажите про тех, кто допомагав вам доносить и малят ваши думки про артистів. Ну, вы знаете, да, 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 я вообще скажу, что mm -hmm. никогда нельзя сказать, что, понимаете, театр, действительно, искусство коллективное. Вот, это такой как лозунг звучит, но тем не менее это истинная правда. Театр искусства коллективная. Ни один режиссер ничего не может сделать без своих прекрасных артистов, вот, без постановочной группы театра. А в данном случае вот, у нас в театре, я должен сказать, что прекрасный, в смысле слаженный коллектив, который с удовольствием всегда работает. Вот. Конечно, об артистах. Понимаете, было два состава артистов потому что новогодний, вы понимаете, это, так сказать, марафон, компания, да, это огромное напряжение всех творческих сил театра, потому а, что идет по 3-4 сказки в день, и вот, поэтому практически большинство труппы театра было задействовано в этом спектакле. Вот, и я должен сказать, что э, было мне очень приятно, та дача, та отзывчивость артистов, когда они работали для вот этой сказки для детей. Понимаете, что каждый из них сумел создать, на мой взгляд, свой, в общем-то, неповторимый оригинальный образ. вот, а образы там интересные, там прекрасный, так сказать, прекрасный образ короля был создан артистами, понимаете. я же говорю, Золушка, принц, мачеха, кот. Особливо все. Да, понимаете? Котик дитя, он такой необычный и не притаманный для цієї казочки персонаж, но он постоянно держал Глядачів у напрузі і виникав, ніби ні звідки, потім зникав кудись, і все одно діти чекали на його появу. Чому з'явилася у касці така? герой Ну, вы знаете, он изначально был, так сказать, описан, вообще просто его обычно как бы не включают, а я решил его включить, потому что, понимаете, веселый персонаж, интересный, который немножечко дает возможность отвлечься или добавить что-то, сделать какие-то сцены более насыщенными. Ну и сам по себе у нас два прекрасных артиста исполняли эту роль. Вот, это и Саша Заруба, и Саша Ильинский. Очень интересные ребята, очень многоплановые. Я не создать вот такий образ яркий, понимаете? благодаря этому, вот этот котик так вписався <гум>, удачно в, этот, в этот спектакль. Попелюшка – чарівна казка. І чари це, мабуть, те, що приваблює кожну дитину, щось таке незвичайне, таємниче. У вашій казці ось такой чаривности, додавали и декорации, да, конечно, понимаете, огромное надо сказать спасибо нашим замечательным художникам, вот. это у нас, понимаете, они всегда настолько трепетно подходят вообще к сказкам, вообще в каждом спектакле очень тщательно подходят, поэтому они создали такую замечательную мобильную декорацию, именно то, что в общем-то мне хотелось, вот, понимаете, самое интересное, когда чудо происходит не просто, знаете, как вот произошло затемнение и вдруг что-то появилось, да? Вот. А когда все это происходит перед твоими глазами, да, и вот художникам удалось создать такую декорацию, которая менялась на глазах у зрителя. То есть сегодня, сейчас вот только что дети видели комнату в доме мачехи, да, и вдруг она превращается в волшебные грядки, где растут эти тыквы, из которых происходит, появляется карета, да. Вот. А в какой-то момент внезапно по мгновению волшебной палочки феи, но они о феях отдельно, да, значит, понимаете, все, мы уже оказываемся в королевском дворце. Вот, поэтому э, огромное надо, конечно, сказать спасибо. Это великий труд сценографов, художников, вот, и художника по костюмам, кстати, потому что э, Ирина Хаитова, у нас замечательный художник по костюмам, она создала очень интересные костюмы к этой сказке, вот, нетипичные костюмы. И вот в целом вот эта вся колоссальная работа, вы видите, она сыграла прекрасно на сам спектакль. Вот. А такая у нас очень важная деталь, у нас не просто эти волшебства происходят, у нас все это происходит по мановению волшебной палочки фей. Да? Вот. У нас Две феи тоже сказки Это Галина Губова и Марина Васильева. А палочка была Да, конечно, у нас была замечательная волшебная палочка. вот И вот, понимаете... Были чаривные да, палочки? Да, да. Была да. чаривная палочка? Да, да, да. да. Вот. И вот по мгновению руки феи у нас происходили все эти чудеса. Вот. Это было, так сказать, обязательным связующим звеном. Ну что ж, мама и тата маленьких миколаевцев дякуют вам за то, что вы сделали... Дітлахам такий чудовий подарунок. А небайдужі громадяни дякують за те, що ви ще провели ряд благодійних вистав. Це також неодмінний атрибут для вашої для вашого колективу. І можна просто подякувати за те, що маленькі глядачі, які опинилися в таких рамках обставин, мали змогу також долучитися до прекрасного театрального мистецтва. Натоністій поклон на нас руководству театру по поводу. благотворительных спектаклей. Вот, наше руководство всегда занимается этим делом, нужным делом, благородным. Вот, и Николай Антонович, наш лучший руководитель, вот, он всегда очень внимателен, вот, к этим вопросам. Дякую вам. И еще раз с вас с Новым Роком, с Рездвом Христовым, с Старым Новым Роком, с усима новоречными цветами. І з вашим днем а, Янголом, вам. Ефік, вам да? вас, злагоди Спасибо і натхнення на нові прекрасні вистави, які сподіваємося, побачимо разом із нашими миколаївськими глядачами.